Так, всем привет, друзья! С вами плиточник Родион. Сегодня хочу показать очередную свою победу над очередным ремонтом. Ремонт двухкомнатной квартиры, можно сказать, под ключ. Значит, здесь у нас получается дверной проем, зашит доборами. Здесь установка двери. Здесь у нас получается душевой поддон на всю длину, то есть вместо ванны. Очень удобная штука для пожилых людей, значит, для инвалидов. Так как места здесь много, можно поставить здесь, допустим, какую-нибудь табуретку там, да, и помыть человека вообще без труда. Человека, пожилого, ребенка, инвалида, я не знаю. Ну, короче, удобная штука. Здесь установлен щелевой трап. Очень удобная, хорошая штука. То есть вода вообще не скапливается. Она сразу же стекает в трап. Скопления вообще никакой воды нет. Но здесь задан уклон очень хороший. Миллиметров 25. Ну, не 25, 20. Не помню, сколько я здесь этот уклон задавал. Вещь хорошая, короче. Здесь вот так вот. Сушила пору. Так, потолочек здесь просто замаляренный, шпаклевка, покраска. Все такое. Вот. Значит, полы здесь везде одинаковые. Вот, идут они без отрыва. Вот, прям вот уходит туда, на кухню. Вот здесь вот санузел у нас. Вот, вход в санузел. Соответственно, на кухню. Вот, раз уж мы здесь на кухне, значит, здесь поклейка обоев и покраска. И, ну, потолок, малярка, шпаклевка, покраска. Сегодня вот доделаю, нужно мне розетки, выключатели установить. И на этом все. Ремонт у нас закончен. Здесь вот комнатка такая небольшая. Здесь у нас ламинат. Здесь пришлось установить такой порожек аккуратненький. Здесь у нас санузел. Здесь угловая раковина. Здесь, значит, из остатка плитки здесь, такой проем, ну не проем, а закуточек. Мы его использовали, значит, получается вот раз, два, три, четыре. 4 полочки сделано из плитки. Очень удобная штука. Вот это у нас шкафчик. Здесь, значит, фильтра установлены, счетчики. Вот там у нас шумит вентилятор. Здесь еще все помыть нужно, обеспылить. Вот я еще не доделал работу. Сейчас все это будем
стирать, отмывать. Очень шкаф очень удобная, хорошая вещь. По сравнению с люком-невидимкой, тут, во-первых, очень много места получается. Вот. Места очень много. Вот, все работает, значит, на магнитах. Так. Так. Двери установлены. Здесь, значит, установили такие вот арки вместо дверей. Вот здесь такая вот арка. Это все временно. Вот это все будет сниматься, выбрасываться, так как здесь двери будут делаться на заказ. Вот, просто временно попросили, значит, сделать эти арки. Вот так вот. Ну, это большая комната у нас. Здесь тоже все самое, завезли уже вещи. Я сейчас мне не подойти, ни люстру не повесить, ни розетки не установить. Короче, все захламили здесь. То же самое, обои под покраску. Эко-потолки, опять же, это шпаклевка и покраска интерьерной краской. Вот, откосы, подоконники, значит, я здесь устанавливал. Вот здесь все было сделано из гипсокартона, я это все переделал. Так что, кому интересно такого вида ремонты, обращайтесь. Делаю качественно, делаю на совесть, делаю быстро. Ну что ж, всем пока, всем желаю хорошего ремонта. До свидания.